Частная собственность должна быть неприкасаемой. И самое главное это вопрос коррупции. Кушать будет нечего, но зато мы могучие, у нас есть ядерная бомба. Но тем самым, показывая более страшную картинку, нас подталкивают mm -hmm. э, к Минску для того, чтобы они управляли. Добрый день! С вами передача Политека онлайн. Меня зовут Тарас Богдан. И сегодня у нас в гостях глава партии основа. Координатор украинской бизнес-инициативы дипломат Андрей Николаенко. Андрей, здравствуйте. Добрый день. Андрей, по текущим политическим событиям недавно состоялся телефонный разговор нормандской четверки. Было принято очередное соглашение о том, что встречу нужно продолжить, выйти на какие-то окончательные инициативы. Скажите, как долго будет продолжаться обсуждение войны мира на Донбассе вот в таком формате? Во-первых, ну, к сожалению, мы вынуждены констатировать, что, безусловно, вчерашний телефонный разговор это безрезультатный разговор. Да, прозвучали определенные месседжи, о чем я скажу, но главное, что вообще должна была состояться полноценная встреча в нормандском формате mm -hmm. четырех глав государств. Уже то, что это была не встреча, а всего лишь телефонный разговор, это свидетельство того, что стороны слишком далеки от достижения каких-то реальных компромиссов и шагов. Второе, второй момент – это то, что важное, что прозвучало со стороны Макрона и Меркель, это то, что они считают, что Украина должна возобновить э, торговлю и фактически э, товарообеспечение с той частью, которая сегодня не подконтрольна. Поскольку мы понимаем, что от, от этой блокады Донбасса несет потери экономически в первую очередь государство Украины, а не государство России, а соответственно мы приходим за помощью куда? К европейцам. Европейцы хорошо умеют считать, поэтому они понимают, что то, что мы блокируем свою часть экономики, мы потом вынуждены просить у них. Поэтому они на это обратили внимание. С другой стороны, безусловно, это, к сожалению, так совпало, что конец июля ознаменован усилением эскалации. Очень много погибших ребят на фронте. И то, что Порошенко сказал, что призвал на это обратить внимание, это, конечно, правильно. Но с другой стороны, мы видим нежелание предлагать какие-то новые, новые варианты. Как мантра повторяется, есть тема о необходимости имплементации Минска, Минска, но при этом мы понимаем, что минские соглашения прописаны в такой способ, что их попросту каждая сторона может их имплементацию трактовать как угодно, что первое, что вторично, главное конституционные изменения или главное прекращать огонь или менять пленных или и поэтому это очень неэффективный документ. Он вот, был, кстати, извините, перебил. Да. А такой вопрос сразу, вот почему такое закольцовывание происходит в Минске? как разрешить этот вопрос? Смотрите, пароль? по нашему глубокому убеждению, Минск выполнил свою функцию. Его функция на тот момент была второго Минска, это остановить кровопролитные бои в районе Дебальцево, и чтобы перестали гибнуть украинцы. Угу. Эту функцию он выполнил. Дальше мы видим, что Минск показал неэффективность. Поэтому мы выходим с тем, что этот кризис военный, который сегодня происходит в Украине, начатый и Россией, он может быть решен только при включении в переговорный процесс Америки. Мы не верим в то, что без Соединенных Штатов Америки может этот вопрос быть разрешен. Соответственно, в Минск тоже мы далеки мысли о том, что Трамп может поехать в Минск и там участвовать в каких-то переговорах. Соответственно, но при этом уже прозвучало четкий тезис от новой администрации Трампа. Мы готовы участвовать в том формате, который будет удобен всем участникам. Они не сказали мы готовы присоединиться к нормандскому формату. То есть это на дипломатическом языке значит, давайте договоримся о каком-то новом месте, новой площадке, новой повестке дня. Мы считаем, что наиболее удачным вариантом, и об этом всерьез заявил Сергей Тарута, народный депутат Украины и один из основателей нашей партии, угу. может стать Вена. Почему Пос... Вена? Потому что а, Вена нейтральное государство в отличие от Минска, которое входит в союзное Вена государство. Вена столица Австрии. Безусловно, угу. Вена столица Австрии. В, в Вене находится штаб-квартира. О, а, а Макрон понятно. сказал, что ОБСЕ нужно подключать к процессу. Более того, в Вене э, ни, один, ни одни мирные переговоры проходили, она уже была мировой столицей мирных процессов. Mm -hmm. С другой стороны, мы понимаем, что э, нормандский формат и Макрон как молодой амбициозный президент, это вряд ли та площадка, на которую захотел бы ехать Трамп, чтобы там первую скрипку играл Макрон. Вена может быть таким форматом. То есть какая-то линия, э, ну, скажем так, условного противостояния Трамп-Макрон или... не? Понимание есть. Скажем понимание. так, безусловно, сегодня позиции Европы и Америки расходятся. Америка, к сожалению, большому для нас, для Украины, пошла по пути после встречи Трампа и Путина повышение ставок. Угу. Мы видим, что спецпредставитель Курт Уолкер от Соединенных Штатов все больше и больше говорит, что это военный конфликт, он должен иметь военное разрешение. Военное разрешение, это возможная эскалация. И с одной стороны, я безусловно за то, чтобы Украина имела возможность себя защищать с оружием в руках. С другой стороны, я считаю, что на третий год войны предоставить нам оружие для того чтобы мы более агрессивно воевали с россиянами это это не в интересах украинских, украинцев в первую очередь потому что это приведет к дополнительным гибелям я как дипломат считаю что однозначно решение должно быть за дипломатическим столом и оно там будет достигнуто вопрос только сколько тысяч людей мы потеряем до этого вот в этой связи вопрос скажите дипломатические усилия президента сегодня они достаточны я считаю, что президент слишком много берет на себя. То, что он не имеет права брать. По Конституции Украины у нас парламентская президентская республика. Основы внешней политики должен вырабатывать парламент. Президент да, должен ее реализовывать. Министр иностранных дел назначает он. Я сегодня вижу, что Министерство иностранных дел, к большому сожалению, в большей степени является продолжением администрации президента, а не органов, формирующим политику. И мы видим с вами, что в парламенте до сих пор не создано ни комитета, ни специальной комиссии, которая бы системно вырабатывала политику относительно этой войны, относительно Донбасса, относительно Крыма. Просто нету этого органа. То есть главный конституционный орган э, страны не де, делает то, что он обязан делать. Почему? Да потому что правящей коалиции это невыгодно. Не, э, президент Порошенко вкидывает твою повестку дня и потом пытается продавить это через парламент. Мы помним, что было, когда пытались продавить первый раз конституционные изменения два года назад под парламентом, когда взрывались гранаты. Угу. Это факт того, когда нету вот этого нормального диалога президент-парламент. Между институтами, да? Безусловно. Более того, э, ведь не просто нужно переместить, по нашему мнению, в Вену формат. Важно то, чтобы была интересная и, главное, реализуемая повестка дня. И мы считаем, что с такой повесткой дня... Может выступить и должна выступить именно Украина. Соответственно, президент Порошенко должен сказать, что: Окей, как наше мнение, мы должны предлагать временную международную администрацию на переходной период на ту неподконтрольную территорию, чтобы да, русские забрали свои вооруженные силы и своих э, марионеток контроль над границей. Да. Но при этом для того чтобы мы понимаем, что Путин не согласится просто не передать контроль под Киев. Поэтому мы э, считаем, что украинская власть, как э, законно суверенное государство, это наша суверенная территория мы можем обращаться к оон мы можем обращаться к соединенным штатам к европейцам с тем чтобы временно на эту территорию мы готовы распространить на нашу суверенную территорию их право для того чтобы они Управляли. И под это мы понимаем, что под такую международную администрацию, а не наших коррупционеров, можно получить и деньги для восстановления Донбасса и Россию заставить дать деньги за разрушенный Донбасс, и не страшно давать из киевского бюджета деньги для того, чтобы выплачивать пенсии и социальные пособия, которые нужно выплачивать. Пойдет ли Россия на венский формат? Как ее заставить сесть за такой стол переговоров? Я думаю, что сегодня Россия достаточно сильно чувствует болезненность санкций. Я далек от мысли, что санкции ее могут угробить. Э, уж слишком э, Россия, э, если они сразу так глубоко не сработали, то за три года они успели пристроиться, отстроиться. И это не, да, для да, бывшего да, да, советского народа э, не сильно страшно, когда вот на нас нападает строй, слой, злой, страшный агрессор, поэтому кушать будет нечего, но зато мы могучи, у нас есть ядерная бомба. То есть. Это не то, чем сломаешь Россию. Поэтому, э, но, тем не менее, санкции однозначно болезненные. И если Запад будет системат, системен в э, санкциях, но при этом что-то давать взамен, то будет согласиться, си, э, то Россия может согласиться. Если же сегодня просто давят санкциями, ничего не предлагая, говоря Минск-Минск, то в Минске столько лазеек показать, что не только Россия что-то не выполняет, но и Украина что-то не выполняет, что ставятся все западные дипломаты и партнеры наши в тупик. Им показывают тот пункт, где можно предъявить что-то. Петру Порошенко. Более того, он ведь, когда подписывал, не получил мандат у парламента э, на то, что он подписал. А дальше теперь это нужно имплементировать в Украине. А это невозможно имплементировать в Украине. Поэтому в любом случае мы должны предлагать повестку дня. Мы ее не предлагаем. Возникают эти бредовые идеи якобы Захарченко про Малороссию и т.д. и т.п. Вчера в нормандском э, телефонном да, разговоре они сказали, что это недопустимо. Ну окей, это констатация, недопустимо. Но тем самым, показывая более страшную картинку, нас под Подталкивают mm -hmm. э, к Минску. А Минск это точно проигрыш для Украины. Кстати, по поводу Минска. Недавно произошла встреча между президентом Украины Порошенко и президентом Беларуси Лукашенко. Что произошло на этой встрече? Что было, какие мы можем отсюда взять месседжи, основные тренды? Смотрите, э, важно понимать, что Лукашенко, это, хотя у них тоже есть сложности в отношениях с Путиным, но это все-таки президент союзного государства, который входит в союз России и Беларуси. Поэтому это такой э, квази-диалог с Путиным. Практически не прямой, но через Лукашенко. И хотя э, это с одной стороны, с другой стороны нужно понимать, что от нашего падения торговли Украины с Россией выигрывает сильно Беларусь. И многие якобы непроизводимые в Беларуси товары попадают в Россию, фактически украинские через Беларусь, и наоборот русские через Беларусь попадают в Украину. Более того, нужно понимать также, что мы для Беларуси огромный рынок и по нефтепродуктам, и по продуктам питания, особенно молочная, мясная составляющая. Поэтому Беларусь Традиционно, с прагматичной стороны, от этого выигрывает, от нашего конфликта с Россией, от этой войны, батька пытается это максимально э, коммерци коммерциализировать uh -huh. в, в пользу э, своей страны. В то же время, это хорошее, э, хороший пример Беларуси, как в том числе не нужно делать. Потому что, с одной стороны, мы видим их прекрасные дороги, мы видим управляемость ситуации, но в то же время мы понимаем, что все равно это тоталитарная система. И что это, возможно, доведенный до идеала такой капитализм с социалистическо-коммунистическим лицом, но все равно это все держится на плановой экономике. Поэтому это тот путь, который нам не нужно повторять. При этом, беря грамотные государственные политики стимулирования местного производства, не бездумного плановое, как они иногда делают, но в то же время э, такие моменты поддержки отечественного производителя и активной экспансии, в том числе на внешние рынки. Сегодня Украина покупает не свой производит ЛАЗ или в Киеве не электрон, а покупает э, могилевские э, автомобили, покупает лифты, покупает электрооборудование, насосное оборудование фактически все то, что раньше производилось в Украине. Потому что государство Украина своего производителя не защитило, не помогло ему развиться, модернизироваться. Наоборот, сделало все, чтобы он умер. Или перебрался в Беларусь. И бывшие машиностроители Украины сегодня продают продукцию на свои традиционные украинские рынки, но уже под знаком сделано в Беларуси. Вот этому стоит поучиться, безусловно. Андрей, вопрос такой. У вашей партии наверняка есть программа, какие-то идеологические основы. Скажите, вот за что вы могли бы похвалить Беларусь, как пример, а за что покритиковать? И вот на примере можете рассказать об основных положениях вашей партии, это интересно. Смотрите, однозначно, как у нормальной партии, у основы есть свое видение и своя программа. В отличие от многих других политических проектов. Поэтому у нас есть экономическая база и то, то видение страны, к которому мы хотим приблизиться. В этом мы и можем сказать, в чем отличие с Беларусью. В основе нашей вообще парадигмы Украины, какая она должна быть, например, в 2030 году, лежит человек. Это главная ценность. В Беларуси, к сожалению, права человека — это традиционно та тема, за которую критикует Лукашенко. Человек не на первом месте. С другой правда, стороны, да. с, с другой стороны, в экономике мы говорим про экономический прагматизм. А это то, о чем я сказал перед этим. Сегодня, несмотря на то, что во всем мире говорят свободная торговля, открытые рынки, только все самые такие развитые государства. Германия, Соединенные Штаты при Трампе сейчас, Япония и много-много других, они начинают скрыто поддерживать своих производителей, прямо не закрывая границы, но при этом стимулируя местного производителя дел давая преференции. Вот в нашей программе заложено то, что особенно на первом этапе, вот сейчас, когда мы переживаем глубокий экономический кризис, Украина, мы должны поддерживать в том числе местного производителя, создавая рабочие места в традиционных пока для Украины отраслях, прежде чем будут созданы рабочие места в новых отраслях, которые в Украине имеют потенциал. Пока еще мозги в таких отраслях, как генная инженерия, нанотехнологии, космос, авиация, авианостроение. пока эти люди не уехали из Украины. Вот Поэтому э, наша основная парадигма это э, три вещи. Первое это, безусловно, вопрос мира. Uh -huh. И, как я уже сказал, это венский формат через международную администрацию, сна, опираясь на миротворческие силы. Второе, второй наш э, важнейший вопрос считаем, экономическое развитие государства. И мы видим экономическую доктрину, какие отрасли экономики, как это может состояться до 2030 года, но с упором на человека и его потребности, соответственно, предоставление не рыбы, как принято говорить, а удочки. Чтобы и самое главное это вопрос коррупции. Но вопрос коррупции мы видим борьбу не как ловить просто отдельно взятых коррупционеров, которые закапывают где-то в землю свои трехлитровые банки с долларами. А борьба с системой? А, а комплексное изменение системы власти в стране. Ведь только поменяв взаимоотношения института власти, забрав у власти вообще ряд полномочий, которые она себе присвоила и узурпировала, на чем она и создает коррупцию, можно ее победить системно. То есть нужно бороться не с температурой. А с причиной, которая порождает эту температуру, в том числе путем изменения Конституции, написания новой Конституции, которая будет соответствовать э, не коммунистическому образу мышления, но европейскому. Но я хочу понять вот для себя, а партия Основы выступает за расширение полномочий государства, в том числе в экономической нет. сфере, или нет? Как нет. это выглядит? А основа, если говорить по американской э, идеологической платформе, это скорее республиканская партия. Uh -huh. Если по европейски, это либерально-консервативная. Оно uh -huh. странно звучит либерально-консервативная, да, но не, с нет, большим да. либерализмом в экономике и с консервативными подходами к социально-гуманитарным отношениям. Что я имею в виду? То есть, безусловно, мы за свободный рынок, безусловно, за минимальное вмешательство государства. При этом, поскольку э, мы Проходим. Как я уже сказал, крайне сложный этап своего развития, связанный с экономическим кризисом и войной, нам необходимо некоторые э, отрасли экономики дополнительно стимулировать Государство. э, государством. Но не в э, тупой метод, как бы это делалось в госплане и в Союзе, но путем э, стимулирования, как это делают наши соседи, чехи, словаки, поляки, которые, которые создают э, особые государственные политики, которые привлекают инвесторам в те либо иные отрасли, которые посчитали приоритетными. Создавая одно рабочее место, например, в автомобилестроении в соседней с нами Словакии, инвестор получает до 60 тысяч евро компенсации от государства. То есть это значит о том, что э, рабочие места с высоким уровнем оплаты, с высоким уровнем э, технологий, они приветствуются. Мы не говорим, что мы должны всем раздать мотыки, и люди просто должны идти сопать буряки, как это было когда-то давно. Нет, мы говорим о том, что в тех отраслях экономики, где мы считаем, у Украины есть преимущество, в том числе логистические, инженерные, инфраструктурные, мы должны дополнительно. Это отрасли, я их уже перечислил, перечислял до этого, но э, и мы должны конкурировать как минимум с нашими соседями. Сегодня Украина во всех рейтингах проигрывает значительно своим соседям. Андрей, а вот такой вопрос. На днях принято окончательное решение о приватизации Одесского НПЗ благодаря закону о спецконфискации. Вот скажите, партия основа как вообще рассматривает вот это действие? Смотрите. Как, как, я уже сказал, как Республиканская партия, мы вообще негативно относимся к любым процессам так называемой национализации, да? будь то Приватбанк, угу. будь то Одесский НПЗ и другие. Примеры. То есть собственность должна быть защищена. Безусловно, частная собственность должна быть неприкасаемая. В то же время мы выступаем за безусловное разделение ветвей власти и суд. Судебная власть должна быть отделена от государства, должна быть независимая и объективная. К сожалению, этого в Украине нету. Поэтому мы понимаем, что уповать на судебные органы о том, что они объективно разберутся, где взял деньги Курченко, каким способом он их украл для того, чтобы купить это у лукойла и после этого там оно попало в его собственность, мы не можем. Поэтому, с одной стороны эмоционально мы за то, что, безусловно, чтобы те, кто привел к той ситуации, которая была, кто, мы понимаем, был задействован в разных коррупционных схемах, за эти деньги нагреб кучу имущества здесь, в Украине, теперь убежал из страны и пытается им продолжать управлять, это неправильно, это несправедливость как минимум для государства Украины. Поэтому справедливость должна восторжествовать. Но уровень использования судов, в одну либо ну, и другую сторону, что при Януковиче, что сегодня при Порошенко, он беспредельный, он зашкаливает. И вот пока мы не, системно не добьемся разделения, с одной стороны, частная собственность неприкасаема, с другой стороны, мы должны понимать, что все э, криминальные, все хозяйственные, другие, в особенности, коррупционные злодеяния власти, должны расследоваться объективно, и суд должен быть независимым. Пока мы этого не добьемся, очень тяжело сказать, где же правда. Эмоционально я за то, чтобы был э, хороший профессиональный инвестор на этом э, предприятии. И я не считаю государство эффективным управленцем. Угу. Андрей, а э, такой вопрос: у нас осталась буквально одна минута. Скажите, ну вот вы здесь на стороне Курченко или нет? Нет, я на стороне того, что еще в первый раз э, государственный э, ОМПЗ. Ушел, детский нефтезавод, ушел к Лукойлу не в совсем корректный способ. То я есть считаю, это что, давняя история. Я считаю, что э, приватизация вообще в Украине это темное очень дело. Поскольку он от Лукойла уже попал в Курченку, сейчас нужно, и уже по решениям суда он вернулся в госсобственность, нужно обеспечить прозрачную его приватизацию. Э, но в первую очередь, не пытаясь выторговать какую-то космическую цену, которую за него не дадут. Но э, сделав инвестиционные обязательства, чтобы действительно там нужны вкладывать сотни миллионов долларов для того, чтобы там была глубокая и качественная переработка, чтобы мы не импортировали продукт, как я уже сказал, с Беларуси или тем более с России, страны-агрессора. Благодарю вас, Андрей, за очень интересное содержательное интервью. Сегодня у нас в гостях был глава партии «Основа», координатор украинской бизнес-инициативы, дипломат Андрей Николаенко. Спасибо вам за внимание. С вами была передача «Политека онлайн». До свидания.